Добрый вечер. В эфире информационный выпуск Амшукшара. Коротко о темах в сегодняшнем выпуске. Министерство туризма Абхазии начата внеплановая проверка подведомственной туристической компании «Турист». В Сухуми прошли мероприятия ко Дню государственного флага Российской Федерации. Девять иностранных граждан будут выдворены за пределы Абхазии за нарушение режима пребывания в стране. Автономная некоммерческая организация «Команда Абхазии» создана в Абхазии по поручению президента Бадри Гунба. Стратегическая цель – поддержка талантливых управленцев, развитие человеческого капитала и реализация проектов финалистов конкурса. Как сообщил руководитель администрации президента Бислам Эшба, структура станет платформой для объединения инициатив и ресурсов, направленных на устойчивое развитие республики. Наблюдательный совет организации возглавил президент Бадри Гунба. Генеральным директором назначен Георгий Габуния. Министерством туризма Абхазии начата внеплановая проверка подведомственной туристической компании «Турист». Основанием проверки стали факты срыва экскурсионных программ и групповых нарушений трудовой дисциплины водителями предприятия. Создана комиссия под руководством замминистра туризма Дмитрия Зантария. На период проведения служебного расследования директор компании Руслан Кукускерия отстранен от исполнения должностных обязанностей. Репортаж Шазины Ханагуа. Делинян вы? Так, да. Водительская, пожалуйста. Техосмотр есть? Да. Технический осмотр проходили, да? Да, да. Не доставьте? Сейчас. А где? Сейчас. Сейчас подожди. Соблюдаются ли водителям экскурсионных автобусов госпредприятия «Турист» установленные правила, а именно режим труда и отдыха, своевременность и правильность оформления путевой транспортной документации, графики движений, маршрутов, перевозок, внешний вид, наличие необходимого инвентаря и другие нормы. Чтобы проверить это, Минтуризм организовала внеплановый выезд в Пицунду. У нас есть поручение руководства страны и также поручение министра туризма Республики Абхазия. Приказ на руках. Национальная туристическая компания, именно автобусов 20 автотранспортных средств. Из них сегодня присутствует порядка 12. Ну, к сожалению, не у всех получилось приехать, но у нас будет второй этап проверки на второй день, завтра, послезавтра мы еще раз повторно остальные транспортные средства, которые сегодня не смогли приехать по причине, что они сейчас работают на выезде, на экскурсиях, будем проверять в следующие дни. Объектом проверки стали 54-местные автобусы. Следует отметить, что 21 августа группа водителей организованно отказалась выйти на работу и не подала автобусы для экскурсии. В результате были отменены все рейсы. Предприятию нанесен прямой финансовый ущерб и урон деловой репутации. Причиной конфликта стало требование водителей о значительном повышении оплаты рейсов, от которого руководство, посчитав его экономически нецелесообразным, отказалось. У меня на руках приказ об отстранении директора РУП «Национальная туристическая компания «Турист» Руслана Львовича Кукускерия в связи с неплановой проверкой. Тщательная проверка экскурсионных автобусов – это забота о каждом путешественнике. Регулярные техосмотры, контроль систем безопасности, исправность шин и тормозов, аптечки, средства связи делают поездку уверенной и спокойной. Комфорт и ответственность перевозчика гармонично сочетаются. Профессионализм водителей и слаженная работа снижают риски, экономят время и укрепляют доверие туристов к маршруту и республике. Ежемесячно будут данные проверки проводиться, потому что водители именно это тот человек, который несет ответственность за экскурсанта, за наших гостей, большой автобус. И нужно подбирать тщательно водителей. Итоговый акт проверки с выводами и предложениями будет представлен министру туризма до 27 августа. Такого рода мероприятия будут продолжены. Шазина Ханагуа, Камила Джопуа, Абхазское телевидение.
22 августа в России отмечается День государственного флага. Флаг России, состоящий из 3 горизонтальных полос – белой, синей и красной, имеет глубокие исторические корни. Впервые он был поднят на первом русском военном корабле «Орел» в период царствования Алексея Михайловича, отца Петра I. А в 1705 году Петр I утвердил его для торговых судов. С тех пор флаг стал неотъемлемой частью российской идентичности. Ко дню государственного флага России в Доме Москвы в Сухуми была организована фотовыставка «Мариуполь». Здесь же состоялся показ документального фильма «Позывной». В мероприятии приняли участие премьер-министр Владимир Делба, спикер парламента Лаша Ашуба, руководитель администрации президента Беслан Эшба, представители духовенства и общественность. Репортаж Гундышова. Фотографии, сделанные с разницей в 3 года, наглядно показывают, каким был Мариуполь в 2022 году и как он восстанавливается сейчас. Открывая мероприятие, посол России в Абхазии Михаил Шургалин отметил, что организация фотовыставки стала подтверждением успешного сотрудничества в культурно-гуманитарной сфере между странами, основанного на принципах союзничества и партнерства. Особенно символично, что сегодня мы празднуем День государственного флага Российской Федерации. Поднятый над Мариуполем в 1922 году, он стал символом успешного восстановления города, пострадавшего от нацистско-бандеровского зверья, залогом возрождения всех новых регионов нашей страны. Отдельно хотел бы отметить значимый вклад в организацию фотовыставки администрации президента Российской Федерации, Министерства иностранных дел Российской Федерации и Федерального агентства по делам Содружества независимых государств, соотечественников, проживающих за рубежом, и по международному гуманитарному сотрудничеству. Генерал-лейтенант, министр по чрезвычайным ситуациям Абхазии Лев Квициния, который не понаслышке знает о тяжелой жизни Донбасса, отметил героизм и мужество его защитников и поздравил всех собравшихся с Днем флага России. Мне выпало по службе не раз приезжать на Донбасс с 2014 года. Я не понаслышке знаю, через что пришлось пройти жителям Донбасса. Я видел разрушенные города, видел людское горе и детей войны. Сергей Винявский, известный своими документальными проектами в зонах конфликтов, стремится посредством своих работ донести до зрителя правду о событиях, происходящих в Мариуполе. Его снимки – это не просто фиксация разрушений, но и свидетельство стойкости местных жителей, их стремления к возрождению и возвращению к нормальной жизни. Работа Сергея Винявского показывает нам реальные изменения в регионе, в жизни и настроении его жителей, являясь сильным аргументом и информационном противостоянии с лживыми, фейковыми новостями западных СМИ. Для людей, никогда не посещавших Мариуполь, не прочувствовавших на себе всю тяжесть трагедий, перенесенных ее жителями, особо важно увидеть этот фотопроект. В рамках мероприятия состоялся показ документального фильма режиссера Ирины Сынковой «Позывной Кубань». Фильм рассказывает о простом парне, русском солдате, мобилизованном Александре Мальцеве, который отправился в зону СВО и за свои подвиги получил высшую награду страны – Герой России. В марте 2023 года он умело руководил группой бойцов своего взвода при взятии опорного пункта противника, когда часть его сил была уничтожена, а другая взята в плен. Кинолента рассказывает о детстве Александра Мальцева, его увлечении футболом, стремлении всех защищать, ничего не бояться и всегда быть первым. Гундышова, Алексей Гухава, Абхазское телевидение. Ясность в вопросе украинского мирного урегулирования наступит в течение следующих 2 недель, заявил президент США Дональд Трамп. При этом, отвечая на вопрос о сроках мирного завершения украинского конфликта, он добавил, что может изменить свой подход к вопросу по истечении этого срока. Между тем, российские подразделения за минувшую неделю взяли под контроль 9 сел в ДНР и Днепропетровской области, сообщают в Минобороны Российской Федерации. 22 августа
августа бойцы южной группировки войск, продвинувшись в глубину обороны противника, освободили Катериновку в ДНР. Накануне под их контроль перешло село Александра Шультина в том же регионе. В свою очередь военнослужащие группировки «Центр» продолжали наступательные действия и в пятницу освободили Владимировку и Русин-Яр, а до этого в среду Сухицкое и Панковку. В военной операции России на Украине участвуют сотни граждан Абхазии. Более 70 уроженцев страны погибли. Один из них – Даниэль Тужба, награжденный посмертно Орденом Мужества. Об его героическом пути в материале Мананы Кукускер. Более 70 добровольцев из Абхазии погибло в ходе специальной военной операции. И среди них 20-летний Даниэль Асланович Тужба, позывной «Бака». Он погиб 22 августа 2024 года в зоне СВО при освобождении Донецкой Народной Республики. За проявленное мужество и героизм при выполнении боевых задач Даниэль Тужба награжден Орденом Мужества и посмертно высшей наградой Черноморского казачьего войска Абхазии с Золотым Георгиевским крестом первой степени. Он записал перед последней атакой свое видео для родных. Все, я ушел. Это огнемет. Даниэль Тужба похоронен в селе Джала Чемчирского района в родовом кладбище рядом с отцом и дедушкой. Даниэль был очень добрым и теплым, был большим патриотом своей родины. Так говорят о нем родные и близкие. Даниэль Тужба повторил путь своего дедушки Игоря Суликовича Тужба, участника Отечественной войны народа Абхазии. 31 августа 1992 года 4 грузинских танка прорывались через реку Гумиста. В ту ночь, благодаря группе, в которой находился Игорь, танки были остановлены. Однако в этом бою Игорь был ранен и доставлен в Гудаутский госпиталь. 8 октября 1992 года он узнал, что готовится вылазка в селе Шрома. Не долечившись, пошел с группой в бой. Игорь Тужба погиб 13 октября 1992 года в селе Цугуровка, награжден медалью за отвагу. Так получилось, что дедушка и внук отдали свои жизни, защищая землю от врага. И нет ничего достойнее этого. Слава героям! Более чем 450 объектов проинспектировано с 17 июля по 15 августа в Сухуми рабочей группой штаба по борьбе с незаконным присоединением к электросетям. Проверки были проведены в Новом районе, в районе Маяка, а также на Старом поселке. В рабочую группу входят специалисты муниципальных управ, СУЭС, Энергосбыта, Госстандарта, УВД и прокуратуры. 9 иностранных граждан будут выдворены за пределы Абхазии за нарушение режима пребывания в стране. Совместный рейд в Гагарском районе провели сотрудники милиции, СГБ и миграционной службы. В рамках мероприятия в УВД были доставлены 90 человек для установления личности и проверки документов. По итогам проверки составлено 32 административных протокола за нарушение миграционного законодательства. 7 иностранцев привлечены к ответственности за трудовую деятельность без разрешения. Еще 7 за незаконные пассажирские перевозки. Их автомобили помещены на штрафстоянку.
Темы гуманитарных проектов обсудили в ресурсном центре Россотрудничества в Сухуми. В частности, участники встречи говорили о совместных проектах благотворительных НКО России и Абхазии, взаимодействии в области организации помощи семьям с тяжело больными детьми, оказании поддержки людям с инвалидностью. 12 юных представителей Абхазии принимают участие в Международном детском культурном форуме, который открылся в Москве 21 августа. Участников ждет более чем 160 разных мероприятий, мастер-классы, концерты, экскурсии. Студентка Сухумского государственного музыкального училища имени Чичба Елизавета Хишба уже успела выступить на большом концерте «Майский вальс» под аккомпанемент знаменитого оркестра «Фонограф» под управлением народного артиста России Сергея Жилина. Концерт прошел в рамках программы «Песни Победы». В Сухумской крепости проходит фестиваль «Апсуакод», который продлится по 24 августа. Автор проекта Сана Тарба. Главная цель – приобщить молодое поколение к традиционной культуре Абхазии. А Элита Арутюнян расскажет все самое интересное о фестивале. Интерактив, мастер-классы, уютная атмосфера – все это и не только можно найти на фестивале «Апсуакод». Увлекательный проект собрал на территории Сухумской крепости людей разных возрастов и разных интересов, но их объединяет желание открыть для себя что-то новое, используя и провести время. Очень приятно, что в нашей стране фестивали стали все чаще проводиться. Это здорово, много туристов обращают на это внимание. Надо нести в мир нашу абхазскую культуру. В первую очередь пришли показать детям фестиваль, на котором представлена наша культура. Мои дети вместе со мной проживают в Москве, и мы привозим их каждое лето домой и стараемся их знакомить с нашей культурой, чтобы они, несмотря на то, что находятся в Москве, не были в отрыве от нее. Те, кто хочет быть не просто зрителем фестиваля, могут записаться на мастер-класс по лепке из глины и унести отсюда массу приятных впечатлений. К слову, задача эта по плечу любому. Сегодня мы лепим тарелочки и кружечки. Это самое, что есть, более легкое, но при этом и сложное. Главное, чтобы люди погрузились и насладились процессом. Но если что-то не так, то нам хорошо тем, что глина пока сырая, можно исправить все. Поэтому мы, мастера, следим и подсказываем в течение всего мастер-класса, поэтому все изделия всегда остаются целыми. Глина на самом деле очень сильно успокаивает и расслабляет. То есть, когда мы начинаем лепить, мы забываем про время, у нас концентрация только на глине и на том, что мы хотим с вами слепить. То есть глина хороша тем, что вот сейчас это кружочек, а потом, в зависимости от твоего воображения, ты можешь слепить все, что угодно. Для любителей настольных игр тоже нашлось кое-что интересное. Разработанная в рамках фестиваля Гудисой Мамацевым игра «Дизайн» от художницы Дианы Нормания. Игра нацелена на популяризацию абхазской культуры, где каждый может примерить на себя роль персонажей из абхазских мифов. А те, кто интересуется христианскими источниками, древними записями и не только, могут послушать увлекательную лекцию архимандрита Дорофея Дбар на эту тему. Мероприятие собирает немало жителей страны и туристов, ведь здесь каждый найдет для себя массу интересного. Фестиваль нацелен на то, чтобы приобщить молодежь к традиционной культуре Абхазии. Он продлится по 24 августа. Сухумская крепость имеет большое историческое значение. Построена она была в античный период и именовалась тогда Севастополь. А сейчас здесь проходит фестиваль абхазской культуры под названием «Апсуакод», направленный на популяризацию материальной и духовной культуры Абхазии. А Элита Арутюнян, Камила Джопуа, Абхазское телевидение. Культура, образование, спорт – это ключевые направления сотрудничества, в котором заинтересованы Сухум и Самара. Мэр столицы Тимур Агрба принял официальную делегацию из Самары, находящуюся в эти дни в республике с визитом. В ходе встреч также обсудили подготовку к проведению Дней Самары в Сухуме в следующем году и визит главы администрации Сухума в Самару на празднование Дня города 14 сентября. Подробности в материале пресс-службы мэрии.
Глава администрации города Сухум Тимур Агарба принял официальную делегацию из Самары, находящуюся в Сухуме, с визитом. Мэр Сухума тепло приветствовал гостей, отметив, что подписанное в день города Сухум 5 июля соглашение об осуществлении международных и внешнеэкономических связей между администрацией города Сухум и администрацией городского округа Самара способствует развитию двусторонних взаимоотношений. Очень рад вас приветствовать в городе Сухум. Как вам известно, 5 июля между нашими городами было подписано очень важное для нас соглашение, которое открывает нам возможности в сотрудничестве и в реализации очень важных проектов в сфере образования, культуры и спорта. И следующим нашим шагом является совместная разработка дорожной карты, по которой мы будем дальше двигаться к реализации намеченных целей и наших договоренностей. Мы знаем, что город Самара является крупным промышленным, экономическим городом Российской Федерации, известным своей культурой, красотой, красивой набережной. Мы с нетерпением ждем Дня города для того, чтобы посидеть. Обязательно там будем. Сегодня мы поработаем над планом реализации Дней из Самары в городе Сухум в 2026 году. Вот мой заместитель Стамур Мукзарович, который курирует направление образования, культуры и спорта, детально с вами все эти вопросы проработает. Добро пожаловать, коллеги, мы очень рады вас видеть. Культура, образование, спорт – ключевые направления, которые самарская делегация готова обсуждать с сухумскими коллегами. В совещании приняли участие заместитель главы администрации города Сухум Астамур Ашуба, курирующий вышеобозначенные направления, руководители профильных управлений. Ряд договоренностей уже достигнут. Впереди плодотворная и интересная работа по их практической реализации, отметила руководитель Департамента культуры и молодежной политики администрации городского округа Самара Татьяна Шестопалова. Уважаемый Тимур Михайлович, я искренне рада присутствовать здесь. От лица Ивана Николаевича я хотела бы вам передать слова глубочайшей признательности. И, конечно, мы уверены в том, что ваш ближайший визит, который состоится 13-14 сентября, вы приедете на день нашего города. Конечно, Самара – город младше почти в 5 раз, чем Сухум. Нам будет всего лишь навсего еще 439. А мы имели честь в июле присутствовать для меня, наверное, впервые на таком масштабном событии, которое было посвящено Дню города, в котором мы сейчас присутствуем. Городу было 2509 лет. Я своим коллегам рассказывала древнюю, уникальную историю места, в котором мы находимся, и республики, в которой мы сейчас посидели. Безусловно, в рамках нашего визита в Самаре мы достаточно с вами детально проговорим те вопросы, которые сегодня обсудим в рамках работы с моими коллегами, со Стамуром Мукзаровичем. И надеюсь, что итогами нашей совместной работы в конце сентября может быть тот план конкретной работы, дорожная карта, который закрепит наши взаимоотношения по сферам деятельности, в сфере образования, культуры, спорта. Мои коллеги из других отраслей также будут продумывать эти аспекты. Я думаю, вопросы, связанные с развитием туризма, не менее важны, экономики. Вот. Ну и празднование, как вы уже сказали, проведение Дней города Самара в городе Сухум – это вот предмет нашей с вами сегодня достаточно тщательной работы. В завершении встречи главу Сухума Тимура Агарба пригласили на празднование Дня города Самары, который традиционно отмечается 14 сентября. Стороны выразили уверенность в дальнейшем укреплении сотрудничества, обменялись памятными подарками. Администрация города Сухум начала ремонтные работы по замене кровли многоквартирного дома по улице Воронова. Как рассказал замглавы Константин Тарба, мэрия отреагировала на многократные обращения жителей, и глава столицы дал распоряжение соответствующим службам. В ближайшее время администрация приступит к ремонту кровли дома по Званба 22, а также 2 домов по улице Эшба, на которых параллельно будет проводиться монтаж новой кровли. Граждан дома 73 по улице Воронова была составлена проектно-сметная документация
прошла экспертизу. В данное время производим работы по демонтажу старой кровли. Площадь данной кровли в районе 500 квадратных метров. Сметная стоимость 2 миллиона 650 тысяч рублей. Работы производятся подрядной организацией МУП Горстройпроекта. В кратчайшие сроки будем сдавать. Когда завершение? В течение 2 недель. В течение 2 недель. И следующим у нас дом как на очереди? Следующий дом у нас на очереди Званба 22. Также на очереди у нас стоят дома Эшба 193 и Эшба 183, которые мы параллельно с этими объектами будем осуществлять монтаж новой кровли. 5-й международный турнир по боксу памяти мастера спорта Абхазии Айнара Квициня прошел в Сухуми. Вместе с абхазскими боксерами в нем приняли участие спортсмены из Москвы, Сочи и Ханты-Мансийска. Главный судья соревнований, мастер спорта Абхазии по боксу Батал Чежия. Воспитанник школы бокса Сухума и Подольска Айнар Квициня был победителем множества всероссийских и международных турниров, многократным чемпионом Абхазии. Спортсмен трагически погиб в 2019 году. 5-й международный турнир по боксу, посвященный памяти мастера спорта Абхазии по боксу Айнара Квициня, открыт в столице Абхазии. В нем принимают участие 40 боксеров из Сочи, Москвы и Ханты-Мансийска. Главным судьей соревнований является мастер спорта Абхазии по боксу, судья первой категории Батал Чежия. Нужно отметить, что данное мероприятие посетили представители власти. Организацию турнира взяли на себя мы, друзья по боксу Квициня Айнара. Так хотим поблагодарить от своего имени администрацию города Сухум во главе с главой администрации Агарба Тимура Михайловича за предоставленную нам помощь и управление по делам молодежи и спорта города Сухум Хагва Эльзу Эдиковну. Они нам оказали поддержку всяческую в организации турнира. Судейская коллегия, так сложилось, что я возглавляю главный судья соревнований. 8 судей, есть и приглашенные судьи из России, лучшие судьи Абхазии, судьи международной категории, первой категории. Турнир проводим максимально справедливо, честно. В воскресенье, 24 августа, часть улицы Арзнаба на пересечении с улицей Леона будет закрыта для движения транспорта. Это связано с укладкой асфальта, установкой искусственной неровности и обустройством нового пешеходного перехода, сообщил руководитель департамента организации безопасности дорожного движения администрации Сухума Тимур Абгадж. Работы проводятся в рамках подготовки к новому учебному году. Движение планируется возобновить после полудня. В завершении выпуска расскажем о погоде. В выходные дни в Абхазии не ожидается осадков. Сохранится удушливо жаркая погода. Температура воздуха ночью 19-24, днем 27-32 градуса тепла. Температура морской воды плюс 27 градусов. На этом информационный выпуск Амшевшара подошел к концу. До новых встреч. До свидания.